На сессии законодательного собрания Александр Ус ответил и на вопрос о работе регионального фонда капитального ремонта. К ней было много претензий как со стороны жителей, так и краевых и федеральных властей. Появилась информация, что руководство организации могут сменить. Временно исполняющий обязанности губернатора это подтвердил. Сегодня люди, занимающиеся капремонтом, в принципе, достойные, порядочные специалисты. Но там этого явно недостаточно. Там необходима предпринимательская жилка настоящая, хозяйственный подход и активность. Этой деятельностью должны заниматься другие люди. Тех, кто занимался этим до сих пор, мы должны поблагодарить, во всяком случае, за честность и порядочность и найти им другое, более подходящее для них применение.